Брали тачку в аренду. Говорит, стучит что-то, когда ты пускаешь газ. Вообще, мне страшно было, конечно, с такими звуками ездить. Слышно? Потом покажу. Просто вот надо вот гаечки закручивать на колесе. Вот иногда вот все просто откручивают. Одна прикручена чуть-чуть, другие откручены. Как так люди ездят? Говорит, стучит что-то. Немножко. Что тут? Шаровая. Забулькала чуть-чуть. Не шаровая, вот шаровая. Шаровая. Пыльничка. Треснул. А тут забулькала. Рулевой наконечник. Остальное, в принципе, нормально. Еще походит. Вот это. Если рукой так поднимаешь, она так ходит. Это нормально или нет? Или пиздец? В общем, колесо закрутили, стеки поменяли. Все, поехал работать дальше.